поступило сообщение о том, что 16-летний подросток около недели отсутствует место месту жительства. Местонахождение ее неизвестно. В результате проведенных мероприятий местонахождение последнее удалось установить в течение трех часов. Несколько лет назад в сетях интернета она познакомилась с мужчиной, жителем соседнего государства. Длительное время переписывались в ВКонтакте. И 10 числа данный гражданин приехал на территорию города Мариуполь после чего они встретились, и она решила не возвращаться домой. Находились они, снимали, периодически меняли место жительства на съемных квартирах. В указанное учебное, в учебное заведение, в котором она обучается, позвонил данный гражданин, представился ее отцом и сообщил преподавателям о том, что она заболела и находится на больничном. Поэтому учебное заведение каких-либо действий по розыску этой несовершеннолетней не предпринимало, никому не сообщало. Какая там ситуация вообще в семье? Ее обижают, либо у нее какие-то конфликты возникают, либо там вполне нормальная семья? Вполне, вполне нормальная, благополучная семья. Указанная семья в поле зрения органов полиции, а также в опеке не попадала. Что касается вообще поиску и обращения по установлению местонахождения совершеннолетних, Какова статистика за 2016 года? В период 2016 года было зарегистрировано 64 обращения по фактам без вести отсутствия несовершеннолетних. 63 из них были установлены и возвращены родителям. В течение первых суток местонахождение одного несовершеннолетнего было установлено в течение нескольких дней, поскольку он выехал за пределы государства. А что касается 2017 года, сколько уже обращений? На сегодняшний день зарегистрировано 6 обращений, по факту без вести отсутствия семи несовершеннолетних. Все они разысканы в течение час, нескольких часов. Скажите, пожалуйста, вот Вы достаточно долгое время работаете уже да, с несовершеннолетними. Каковы э, наиболее частые причины ухода из дома? Основная причина – это конфликты с родителями, поскольку несовершеннолетние считают себя достаточно взрослыми, самостоятельными для принятия каких-либо решений, не принимая во внимание мнения своих родителей. В результате проводимой профилактической работы с связанными несовершеннолетними, повторность наблюдается крайне редко. Ну, я писала сообщение, у меня все хорошо, я счастлива, да. у меня своя жизнь, но... Ну вот вы сейчас стоите, а тут сотрудники полиции стоят. Ну вот, что думаете? Думаю поговорить с родителями и остаться с ним.